Привет, с вами Атлант. Сегодня поговорим про цену биткоина. Давно не слышались, не виделись. Немножко захворал, немножко коронавирус был. Осложнения еще до сих пор есть. Потихонечку буду стараться вливаться в работу. Так, давайте из последнего, что у нас было вот это накопление, да, которое шло. Выходные дни были тяжелые, прям не давали выход. В позиции заходил, уходил в плюс, ставил без убыток, возвращали, выбивали постоянно. Так несколько раз подряд было. Все это дело у себя дублировал в телеграм-канале. Телеграм-канал называется BitAtlant. Приходим, присоединяемся. Из телеграм-канала вы можете попасть в чат бесплатный 80/20. И если кто хочет на графике с искусственным интеллектом и закрытую группу по Атлант, писать мне в личку, или есть ссылка в закрепе. То есть нажимаем любой закреп, и вот здесь вот написать мне, либо через вот эту ссылку перейти. Торгую я исключительно на бирже BingX. Это биржа находится в Сингапуре. Короче, как офшорная биржа, она себя показывает с лучшей стороны. У нее нету проскальзываний, сквизов. И еще один положительный момент: на этой бирже можно торговать прямо из терминала TradingView. Вот здесь внизу торговая панель, нажимаем и подключить биржу BingX. То есть вводите свой логин, пароль и торгуете прямо из терминала TradingView. Вот это вот встать в лонг, это встать в шорт. Когда открываете позицию, она у вас прямо здесь отображается. Прямо здесь на графике вы ее можете закрыть, передвинуть стоп, take profit и все такое. В общем, кому интересно будет, разберетесь. Если что-то будет непонятно, можете всегда мне написать, я подскажу, помогу. Так, вчера у нас речь членов ОМС-мастер, да, у нас хорошо вчера от спикеров проговорил. Сейчас где я сбрасывал. Вот, ФРС решительно настроен обеспечить устойчивый нисходящий тренд инфляции до 2%. Дальше, то, что неприемлемо высокая инфляция является ключевой проблемой. Стабильность цен основа сильной экономики. Что нужно стабилизировать все это дело. Цены на энергию могут снова вырасти, и на жилье растут, что сохранит инфляцию на высоком уровне. Дальше нас ожидает сегодня в 17:00 индекс доверия потребительский, продажи нового жилья. И это такая высоковолатильная будет система. На 15:30 базовые заказы на товары дополнительного пользования, длительного пользования. У нас вот оно получается в 15:30 будет. И Лагард будет выступать с речью. Это в 14:30. То есть сейчас ждем. Ну, я думаю, у нас еще здесь еще выше могут поднять. Позицию, которую открывал с этих уровней, да, по Атланту. У нас было последнее вот это накопление. По Атланту был дан сигнал. Выбились вверх. И была цель обозначена. А где цель? А вот она. Была цель обозначена вот 20 261. Но эту цель я ждал немножко позже, а пришли мы к ней даже раньше. Так получилось. Вот она, цель наша была. К цели пришли. Сейчас дальше ожидаю какое-то накопление. Уже отсюда будет видно, куда мы дальше двинем. Одну позицию на росте там закрыл.
Вторую позицию перевел стоп в безубыток с плюсом, где она? Вот, получается, одну позицию я закрыл на 19 700, плюс 318%, то есть вход, закрытие. И вторую позицию перевел в безубыток в плюс 300%. То есть тоже вот показывало, что вот наша цель. Можно было, по идее, ее закрыть, но эту следующую позицию буду закрывать по развороту Атланта. То есть когда Атлант развернется, вот даже здесь, если сейчас мы еще ниже немножко пройдем, да, если Атлант посчитает, что нужно закрывать эту позицию, я ее закрою в плюс, сколько будет на тот момент, когда Атлант развернется и закреп покажет. Далее буду заходить в позицию опять с набора позиции, открывать новую сделку буду опять с набора позиций. То есть если здесь какой-то треугольник, голова плечи или какая позиция здесь соберется, уже от этого буду смотреть. Так, сейчас у нас идет Китай. В общем, посмотрим, как они нас здесь расторгуют. Ну, пока все четко. По МС-ке. МС у нас ушла в сильную зону перепроданности, перекупленности. Ожидаю, что по ней должны будут это все дело остудить. Но остудить могут у нас каким образом? Сейчас будем идти в боковике, а МС-ка потихонечку остынет. И потом еще выше можем выйти. Так. Перехожу на дневку. Давайте издалека посмотрим на этот момент. У нас идет вот это вот накопление. То есть накопление, спуск, накопление, спуск. И вот сейчас идет вот это накопление. Откуда, куда будет выход? Вниз или вверх? Верхняя грань у нас это 26 тысяч есть. Ожидания в ту область. Ну и также нас и вниз ожидают цены. То есть вот основная, да, наша цель старая 12222. Так, здесь у нас есть точки трендовой. Вот одна, это 15 августа, и вторая, это 13 сентября. Трендовая идет, да, здесь у нас проходит. И если у нас отсюда сейчас пойдет рост, то как раз мы можем подойти на 21 500, 21 400. То есть вот в эту область у нас есть, ожидаю, что цена может сюда подняться. Нужно будет следить за новостями. Атлант у нас лонговый на дневке до сих пор еще. Он так и не переворачивался, да, когда мы сюда вниз спускались. И есть предположение, что у нас здесь может образоваться такой V-образный разворот. Причем вот таким образом, с проходом наверх. Вот в эту часть 25 100. И отработка V-образного такого разворота может нас забросить еще выше. Но за этим нужно будет следить. Это уже опять сейчас идет гадание на кофейной гуще. Будем в процессе смотреть, брать трейд. Выходные были тяжелые, еще раз повторюсь, и состояние, конечно, тоже оставляет желать лучшего, пока нужно в себя приходить. Поэтому буду так торговать, но аккуратно. МАКДИ у нас опять развернулся в положительную сторону. Видите, да, зелененький вход показывает, что больше такой лонговый, на лонговое настроение. Оттолкнулись снизу, но есть вероятность того, что мы все-таки здесь подрастем. Далее у нас еще что здесь есть? У нас здесь есть такое, идет трендовая, вот она желтая. Это старая трендовая линия с самого верха, которая идет.
Вот здесь касание, да. И сейчас мы опять к ней подходим. Вот у нас было к ней подход, оттолкнулись. И вот сейчас мы опять к ней подойдем. Я буду ожидать этот ложный пробой. Здесь пробой, подход к этой трендовой внутренней, да, вот в этом накоплении. И после чего вот здесь уже будем думать, как, куда пойдет цена. Ну, я предполагаю, что мы к ней придем и от нее будем отталкиваться и заходить обратно вот в это накопление. И еще набирать позицию. Либо, если мы здесь пробьемся и очень много налипнет быков, то, скорее всего, мы долго здесь не будем накапливать эту позицию, а уйдем вниз, небольшое накопление, и на пробой еще вниз, прям в пропасть, вот в эту, на 12222. Задержкой на 17600, 16600, 15200. Вот. Посмотрим, в общем. Также у нас сейчас началось новолуние. У нас здесь новолуние. Есть предположение, что нас еще немножечко вытянуть наверх, но больше склонен к тому, что нас пойдут сливать. Потому что просто каждое новолуние идет шорт-слив хороший. И вот у нас сейчас идет новолуние. То есть, возможно, еще, конечно, подрастем. Но, опять же говорю, если мы выбьемся за эту желтую трендовую, здесь очень много будет прилипнет лонгистов, которые захотят заработать, которые поверят здесь в to the moon. Скорее всего, будут все кричать, всеми группами будут кричать, что все, ребята, летим. Ну и по традиции всех пойдут брить. Так. Это уже будем смотреть в процессе, когда будет пробиваться, как будет пробиваться, какие объемы будут. Надо будет за всеми этими моментами следить. Так. На 4-часовике уровень психологической поддержки сопротивления, психологическую поддержку на 19700 пробили с легкостью. Следующий уровень это у нас на менее извиняюсь, менее значимый 20700. Он уже свободный, открытый. И как раз вот он этот уровень. Следующий это 21600. То есть вот этот уровень. Ну, на пробой 21 тысячи. Будем смотреть, куда у нас цена поведет. Так. Это чуть-чуть выше надо поднять. Вот так вот оно должно быть. Вот здесь у нас соединение, соприкасание. Ну и вот у нас это 21 600. То есть я вот полагаю, нам цену сейчас сюда и подкинут. Атлант на 4 у нас развернулся в лонговую сторону. Так. Часовик тоже в перекупленность уже пошел по МС-ке. RSI в перекупленности находится. Ну, в общем, будем смотреть. Из этого накопления Атлант давал сигнал вход в лонг, потом накопление и пошел этот выстрел, да, в нашу сторону. Сейчас на этих новостях посмотрим, как они. Я полагаю, все-таки здесь сейчас сделают еще одно накопление, после чего мы пойдем, сходим выше. В любом случае положительную позицию буду закрывать только тогда, когда развернется Атлант на 15-минутке и передвинул стоп в безубыток в плюс 300%. То есть либо Атлантом закроет мою позицию, либо на резком откате позиция закроется сама собой. Так.
Что нам здесь дает Фибоначчи? Ну, а спуск вот, предполагаемый спуск, куда сейчас может цена, да, спуститься для набора позиции, это 61,8, 50%, 38,2, ну и, соответственно, 78% такой уже точка, где может цена и ниже уйти, и опасная зона, в общем, 19 тысяч 30. В общем, посмотрим. Все, ребят, всем удачи. Подписываемся к нам в телеграм-канал, ссылки внизу в описании. Работаем по Атланту. В позиции, еще раз говорю, ребят, не берите каждый постоянно трейд. Ждите накопления. Как вот здесь, например, да, вот оно пошло накопление, да, и было видно вот к верхней грани ее поджимали сюда, к верхней части. Атлант был лонговый, то есть, ну, грех было не зайти в эту позицию. И грех было не взять этот трейд. В общем, подписывайтесь, ставим лайки, комментарии. Всем удачи, спасибо, пока.